Сегодня у нас в работе Lada Vesta. Тут мы программу физически удаляем катализатор. Пробег составляет 200 тысяч километров. Сейчас покажу вам состояние катализатора. Как видим, катализатор имеет разрушение. Вот здесь у нас есть яма небольшая. Здесь тоже. Обычно такие ямы возникают из-за перелива форсунок, либо из-за пропуска зажигания. Обращайтесь вовремя. Чип Тюнинг 52.